Дорогие друзья, дорогие мои товарищи, все, кто был на выступлении в Филевском парке, я сейчас после концерта выступала без шубы, греюсь. Спасибо вам всем, кто пришел, кто отмечал этот Новый год с нами, со мной. У нас была самая клевая компания, и я бы хотела всех вас поздравить еще раз с наступающими праздниками, с наступившими, с Новым годом, с рождественскими праздниками. И пожелать вам всего самого-самого наилучшего, здоровья, счастья в новом году, понимания, мудрости, сил, выдержки, удачи, здоровья. И, пожалуй, самый основной букет, который можно пожелать по-настоящему дорогим людям. Я хоть и не пью, но мне тут шампусик в гримерку предоставили. И будем считать, что этим жестом я его выпила за ваше здоровье и благополучие. Еще раз всех с праздником. Удачно отметить. Люблю вас, целую. Ваша Сара Окс.